Всем привет, с вами Леонид, и у нас очередная ежегодная подборка камер моментальной печати на 2025 год. Что ж, предисловие 3 буквально минутки, потом буду перечислять камеры. Значит, что изменилось за 2024? Вышло на рынок энное количество камер, но они меня все не порадовали. На каждую камеру у нас есть отдельный обзор. Если вы хотите что-то купить и очень сильно это хотите, не поленитесь посмотреть обзор. Далее, выходили камеры, цены на все камеры росли. И нет такой камеры, чтобы я вам сказал: ребята, срочно беги покупать эту камеру, она лучше. Такого нет. Или что 2 таких камеры или 3. Я могу сказать так: все камеры so-so, все камеры не очень. Поэтому, если вы очень сильно хотите фотографировать, вам придется выбирать, к сожалению, из того, что есть. А когда выйдет хорошая камера, мне кажется, вот еще лет 10 должно пройти, потому что никто ничего не хочет модернизировать и улучшать. Более того, обратите внимание, все камеры моментальной печати, все до единой, они новые. Здесь как вопросов нет. Но у них нету никакой гарантии. Потому что в России больше нет Fujifilm компании, она ушла из России. То есть нет дилера Fujifilm, нет дилера Kodak, там, нет дилера Polaroid. Ничего нету. Вообще ничего. Все камеры ввезены в Россию в серую. До единой. Поэтому вы не получите никогда никакой гарантии. Камеры ломаются, это правда, и они реально могут ломаться. И если она у вас сломается, максимум, что можете там за 2 недели сказать продавцу, она сломалась. Если вы не успели доказать что-либо, для вас будет очень сложно. Скорее всего, там, это только если вы там в суд пойдете и будете год судиться. И то не факт. Вот, поэтому и ремонтировать их никто не умеет. Вот это самая большая проблема. И никто не будет их уметь ремонтировать, потому что это нахрен никому не надо. Все эти камеры, они сделаны из пластмассы, все до единой. Поэтому... не знаю, поэтому думайте сами, да, вы можете купить камеру за 20 тысяч, за 10, за 30, она у вас сломается, никакой гарантии вы никогда не получите нигде. Вы рискуете, это чистый рандом. Поэтому, исходя вот из этой информации, я делаю подборку, конечно же, я буду рассказывать про камеры, которые действительно достойны внимания. Точнее так, я расскажу вам про все камеры, но выделю акцент на те, что стоит, потому что мы на своем магазине стараемся продавать только то, в чем мы уверены, чтобы камера не сломалась, чтобы она делала более-менее достойные снимки, и вы не купили камеру в Андерфото, а на следующий день пришли и сказали, почему снимки такие. Мы специально для вас сняли обзор на каждую камеру, чтобы вы видели, какие будут снимки. Это первое. Во-вторых, какие-то камеры мы даже, я лично говорю своим ребятам, я не буду их продавать, я не буду это покупать, потому что это плохо. То есть, потому что я понимаю, что вы купите ее, на следующее утро придете к нам в магазин и будете скандалить и говорить: верни деньги. Мне это не надо. Я хочу, чтобы вы купили камеру, были счастливы. Как бы все вы счастливы, я счастлив, что вы ее купили. Все у нас бартер, да? Поэтому, какое будет перечисление? Сейчас я расскажу про все камеры, что сейчас можно купить на рынке, но с важным моментом, что они выпускаются сейчас. Например, я скажу, что вы знаете, что существует камера Instax 90. Она существует на рынке, но новых их нету, их не выпускают. Но чисто теоретически вы можете найти такую камеру новую в коробке. Может быть, она у кого-то на складе завалялась, может быть, кто-то там нашел ее в Америке, привез с eBay. То есть, понимаете, но в масс-маркете ее вы не найдете, поэтому про нее нет смысла говорить. В данном случае у меня в магазине, например, тоже нету, и, может быть, я где-то найду там 1 штуку, 2 штуки, она у меня появится, но смысл это обсуждать, да, то есть это видео смотрит очень много людей, если я скажу, вот, это классная камера, берите, там, завтра ее уже не будет. Вот. Начинаем с формата мини, прям по порядку. Первое — это Mi Instax Mini 12, то, что сейчас есть на рынке. Камера, для меня она так себе, но это самый дешевый вариант. Там 1 кнопочка, нажимаешь, подарок для детей, подарок для тех, кто просто такой говорит: ой, хочу камеру Instax, типа девушка говорит, вот парню говорит: все, хочу, прям очень нужна камера моментальной печати, там с подружками фоткаться, берите ее. Небольшая потеря в деньгах, самая маленькая потеря в деньгах, вот тебе камера моментальной печати. Instax 40. Такая же камера с нажиманием на 1 кнопку, но в красивом дизайне. Но в 2 раза дороже, по-моему. Дальше идет Instax 99. Это самая навороченная, самая новая камера, но по нашему обзору, по нашему опыту она не удалась. Но она удалась, если фотографировать какие-то близкие портреты. Круто. Там куча фильтров, куча режимов. Мы ее не продаем, потому что плохо. Формат мини. Самое, наверное, все-таки достойное, что можно сказать, это камера от Lomography. То есть другой производитель взял и под эти кассеты Instax Mini стал производить камеры 10 лет назад. У них тоже очень много камер, и там стоит обратить внимание только на одну. У нас она в магазине есть, их много, несколько штук, разных цветов, в разном дизайне, но технически это одно и то же, просто разница в цвете. Это называется камера Loma Instant Automat Glass. Обратите внимание, вы можете там зайти на Озон, увидеть там какого-нибудь магазина Loma Instant Automat за 20 тысяч рублей. Но это не то, потому что нет слова глаз.
в конце должно быть вот это слово. Глаз – это стекло, ну, если вы знаете английский. То есть суть в том, что там стеклянная линза. А в обычной линза пластмассовая. И качество между пластмассовой и стеклянной линзой существенно отличается. Более того, вот обычная, не глаз, она очень часто ломается. Там очень много брака. Ну, прям космически много брака. А вот в глазе брака нет. У нас была за 10 лет одна партия бракованная, ну прям партия. Мы ее смогли тогда еще, мы ее могли вернуть производителю. Но сейчас как бы не хочется рисковать, поэтому продаем только именно глаз. Она стоит уже, да, подороже, там где-то в районе 30-35 тысяч рублей. Вот, но это самая достойная камера. То есть там можно отключить вспышку. Там достаточно много интересных режимов. Но эта камера не просто вот, да, чтобы ты взял и щелкал. Там надо думать. И там надо действительно думать, какой режим ставить, немножко экспериментировать, и, может быть, даже 1-2 кассеты потратить впустую, ну как впустую снимать, но может что-то не получиться, чтобы понять, как она идеально работает. Это интересный момент, обратите на это внимание. Следующий формат у нас Instax Square, квадратик. Instax Square, Instax SQ1, тупо нажимал его на кнопку в формате квадратика. И, наверное, Loma Instant Pigalle. Называется она Loma Instant Square Pigalle. Вот единственная камера от Loma, которая тоже вот с какими-то настройками, с флюшечками, с прикольным дизайном, побольше по габаритам. Там уже тоже надо подумать, ну тоже прикольная камера. И все, и Square тоже все. Еще формат у нас есть, это Wide, самый большой. Здесь все еще хуже. Вот единственная камера, которая есть на рынке, Instax Wide 400. Я на нее поснимал, обзор уже вышел, мне она не понравилась, но альтернатив нет никаких. То есть можно снимать, если очень хочется, но альтернатив просто не существует. Точнее так, на каждую камеру, которую я перечислил, формат Mini, Square, Wide, существует аналог. Это какая-нибудь камера за $1000+, что-нибудь типа Mint камеры от производителя. Но в России вы их никогда уже не найдете, никто их не будет возить, вы можете купить их где-то за границей, но это будет $1000+, скорее всего. И вы спросите меня сейчас, а где же Polaroid классический? Как ты мог забыть про Polaroid Now, про кассеты Polaroid 600, которые вот флагман вообще, ну основа основ, родной наш Polaroid. Ребята, есть проблема. Качество кассет Polaroid сейчас, которые выпускают новых, которые прямо сейчас выпускаются на заводе, просто ужасное. За последние 2 года качество скатилось вот сюда. То есть оно, когда вышел как бы производство вот этих кассет снова, оно росло качество, а потом вот так вот, просто вот так вот упало. То есть сейчас во-первых, кассеты стоят дороже, они стоят в районе там 3000 рублей за 8 кадров в классическом Polaroid. И из них у вас получится там 2 снимка. Остальные 6 будет просто хламом. То есть очень плохое качество, и даже эти 2 снимка будут как бы so-so. И камеры как бы тоже очень сильно ломаются. Камеры существуют Polaroid Now 2 Gen. Все это примерно одно и то же. Они даже они новые, но просто все переломано. Как бы качество очень плохое. То есть нам очень много в свое время сдавали этих камер по гарантии, а с кассетами прям вот совсем беда. И мы просто перестали продавать эти камеры, и кассеты оставили там в наличии для очень жаждущих, там 5 штук в наличии. Вот, а раньше мы таких кассет имели в наличии 500 штук, чтобы вы понимали. Все очень плохо, поэтому эту камеру я не рекомендую. Что делать? Ребята, ну если вы очень хотите фотографировать, покупать то, что есть. Если вы не уверены, ждите, рано или поздно появится какая-нибудь камера какого-нибудь производителя, который будет достойна внимания. Сейчас мне наверняка напишут еще любители камер каких-нибудь Kodak, Xiaomi или еще что-нибудь, который скажет, что у меня камера принтер. Ребята, это не настоящий Polaroid, мы не берем это в подборку в принципе. Более того, там термопечать. Такая тоненькая будет у вас бумажка. Это не Polaroid, это вообще не система Polaroid, никак к этому не может относиться. Поэтому зачем это обсуждать? Это не камера, ну как бы да, это камера моментальной печати. Окей, камера, печатающая на чековой ленте, мы же тоже можем назвать камерой моментальной печати. Но это немного вранье, это неправда. Вот, поэтому все-таки будем следовать устоявшимся устоям, так, да, говорят. Вот. Наверное, все. С вами был Леонид. Смотрите другие наши ролики на каждую камеру, делайте разумный выбор. Надеюсь, у вас ничего не сломается. Приходите к нам в магазин или покупайте у нас на Озоне. Мы всегда рядом. Пока.
Не забудь подписаться на наш телеграм-канал. Там очень много интересной и, конечно же, актуальной информации про мир аналоговой фотографии, акции и скидки от нашего магазина Wonderphoto. Конечно же, мы делимся фотографиями наших подписчиков, а также там вы найдете ссылку на наш пленочный чат Wonderphoto, где вы можете задать различные вопросы, пообщаться с коллегами и поделиться фотографиями.